Так, а почему не делают дедушки? Я да, это как-то не, не заинтересовал. Скажите, что будете на были на рыбалке. Нет, не поймали. Что какая-то такая, она никакая. Без характера.

спасибо. Мы приехали из Карькова большой группой. И сначала все как-то были не очень в духе, потому что шел дождь. Но я думаю, что пока мы прошлись и посмотрели на все эти замечательные произведения, все как-то вдохновились. И как-то сразу стала как-то гордость за свою страну. Мы приехали с гостями из Франции мама и сын и они были очень впечатлены тем, что увидели. Мы попробовали полепить рыбок, можете посмотреть, там их потом снять. Очень прикольно, сейчас как раз пробуют лепить, и это очень интересно. Спасибо, что вот есть такое место у нас.